Когда построили беседку, вопрос стал о мангале. Рассматривалось большое количество и кованые металлические, и самодельные в виде кирпичной кладки застроенные. Остановились на этом, наверное, почему? Потому что небольшое количество денег в кармане, вот, и удобство в обращении. По интерьеру подходит, скажем так. Функционале, да, он функционален. В нем можно жарить шашлыки, барбекю, варить кашу, просто сидеть у костра, просто смотреть на огонь и отдыхать вечером у костра. В компании зачастую обращают на него друзья внимание, задают вопросы, где брал. Ну, как бы советую, да, советую брать. Просто потому, что это удобно. Удобно в монтаже, удобно в обращении, просто удобно.